Продолжаем выпуск. Как выжить сегодня промышленным предприятиям? Своими соображениями на этот счет поделился народный депутат Сергей Тигибко, посетивший во время рабочего визита в Запорожье феросплавные автомобилестроительные заводы. Считает, что улучшить положение в экономике надо принимать экстренные меры. Сергей Тегибко сам по одному из образований электрометаллург. Учился в Днепропетровском университете. Что такое ферросплавное производство, ему объяснять не надо. Это третий плавильный цех. После вынужденного простоя запустились совсем недавно. И то, благодаря временному меморандуму на стоимость электроэнергии. Сергей Тегибко считает, что в регионе, где находится тепло, гидро и атомная станции, такое положение просто недопустимо. Везде где происходит производство, которое потребляет много электроэнергии, тот, кто больше потребляет электроэнергии, тот всегда имеет наименьшую цену. То, что надо сделать, для меня абсолютно понятно. Вам продлевают каждый год этот тариф. Продлить его надо один раз на пять лет. Все. Вот это ваша среднесрочная стабильность. Почему этого не делается, я не понимаю. Потому что каждый раз можно кого-то, извините, собственника или дирекцию смыкать и дергать постоянно, и с них что-то требовать, или выторговывать и так далее. А это создает дестабилизацию. После отмены льгот для отечественного автопрома на запорожском автозаводе пришлось оптимизировать численность персонала и рабочее время к требованиям рынка. Сейчас выпускают 6 автомобилей в час и такой темп обещают держать до конца года, а зимой, скорее всего, производство будет временно остановлено. Хорошее японское оборудование стоит. Вложены сотни миллионов долларов в то, что э, там сделано. Но, извините, когда правительство не побеспокоится о том, чтобы защитить свой внутренний рынок, ничего не будет. Это все будет металлолом. Вот это сейчас и произошло. Льготы. Надо защитить рынок и надо дать этим предприятиям льготы. И не надо этого бояться. Когда экономический кризис, считает Сергей Тегибко, надо принять меры, чтобы улучшить положение промпредприятий, снизить налоги, дать льготы, найти новый рынок сбыта и закрыть свой. Ничего этого при нынешнем правительстве не было сделано.